Здравствуйте! Сегодня наш рассказ об оливках. Мы расскажем, как их выращивают и получают масло. Оливковое масло – один из старейших и самых знаменитых продуктов на Земле. Фактически, этот основной продукт средиземноморской диеты использовался на протяжении тысячелетий и был особенно популярен среди древних греков и римлян. В мире производится до 3 миллионов тонн оливкового масла в год. Лидерами рынка являются страны Средиземноморья, такие как Испания, Италия, Греция и Тунис. Причина, по которой оливковое масло так популярно, заключается прежде всего в климате. Но на это также повлиял результат многовековой истории. Первые свидетельства получения масла говорят о том, что его делали еще 10 тысяч лет назад. Это провинция Хаэн на юге Испании, в составе автономного сообщества Андалусия. Даже если вы никогда не слышали о Хаэне, то наверняка пробовали ее оливковое масло. В провинции произрастает 66 миллионов оливковых деревьев. Они дают столько же оливкового масла, сколько вся Италия вместе взятая. А вообще, оливковые рощи в Испании простираются на площади 2,8 миллиона гектаров. Это делает страну крупнейшим экспортером оливкового масла первого отжима в мире. Производство оливкового масла здесь восходит ко второму тысячелетию до нашей эры. Андалусия когда-то поставляла оливковое масло для Римской империи и была ее главным производителем. Масло поставлялось во все провинции, завоеванные римской армией. Оливковое масло помогало поддерживать имперское господство на протяжении веков, потому что оно было не только основным источником питания, им также заправлялись светильники, оно служило лекарством, использовалось в косметике и парфюмерии. Оливковые деревья, по сути, являются старейшими культивируемыми плодовыми деревьями, известными человеку. Они смогли выжить в течение многих веков на засушливых, скалистых, полностью заброшенных землях. И как птица Феникс, они смогли возродиться даже после сожжения. Считается, что самое старое оливковое дерево в мире растет в Ливане. Ему 6000 лет. Тем не менее, оно до сих пор плодоносит, и из его плодов по-прежнему делают масло. Оливковым деревьям в провинции Хаэн в среднем около 800 лет. Оливковые деревья можно безошибочно угадать по их искривленным сучковатым стволам и серебристо-зеленой листве, сверкающей на солнце. Цвет листвы – это пример умной адаптации растения. В то время как верхняя сторона листьев глянцево-зеленая, нижняя сторона покрыта микроскопическими серебристыми чешуйками, помогающими листьям удерживать влагу. В мире насчитывается порядка 700 различных сортов оливок. Наиболее распространенный сорт оливок, произрастающий в Испании – пикуаль. Это название они получили благодаря заостренному кончику. Оливки пикуаль сегодня наиболее часто выращиваются для производства оливкового масла именно в провинции Хаэн. Этот сорт дает много ароматного масла с интенсивным вкусом. Каждый сорт оливок обладает своим собственным уникальным ароматом. Даже оливки одного сорта могут различаться на вкус от одной плантации к другой и от одного урожая к другому. Это зависит от множества различных факторов. Сколько солнечного тепла получают деревья, сколько они получают влаги, как оливки будут созревать и как их будут собирать. Все это оказывает влияние на конечный аромат масла. Эти факторы влияют на выработку полифенолов и антиоксидантов, которые придают оливковому маслу его аромат и целебные свойства, такие как укрепление работы сердца и поддержание иммунной системы. Так же как вино, чай или кофе, оливковое масло продается как смесь различных сортов, но также можно найти и особенные бутылки с маслом из оливок одного сорта. Но какое бы масло вы ни выбрали, все начинается одинаково – с получения сока из плодов оливкового дерева. Оливковое масло на самом деле это свежий фруктовый сок, и именно из-за того, что он свежий, его нужно перерабатывать очень быстро, не откладывая на потом. Например, мы же не сможем оставить апельсиновый сок в кладовке и через год пить его.
Также и с оливковым маслом. Оливковое масло Extra Virgin – это высший сорт масла Virgin. Его получают из плодов при низкой температуре без использования химических веществ. Оливковое масло должно соответствовать набору физических и химических стандартов. Если на бутылке написано просто «оливковое масло», то его произвели с использованием нагрева или химии. Оно лишено цвета, вкуса и аромата. Такое рафинированное масло смешивают с маслом Virgin или Extra Virgin, чтобы вернуть ему цвет, вкус и аромат. В Хаэне сбор урожая оливок обычно длится с октября по январь. Самый ранний урожай оливок используется для получения масла премиум-класса Extra Virgin. Качественное оливковое масло – это гонка со временем. Плоды начинают портиться сразу же, как только их собрали. Поэтому производители стараются перевести их из рощи на маслобойню в течение 3 часов. Жара может испортить вкус оливок, поэтому их нужно охладить как можно быстрее. Чтобы понять, что поставлено на карту для этих фермеров, нужно понимать некоторые основы. Эти зеленые и темные оливки – это не разные сорта, это одни и те же оливки, находящиеся на разных стадиях созревания. Таким образом, все оливки изначально зеленые, а по мере созревания они темнеют. Оливковое масло делают из плодов на любой стадии созревания. Более зрелый плод содержит больше масла, и оно более мягкое на вкус. Если оливка зеленая, в ней меньше масла, но аромат масла более сильный, а вкус насыщенный. Идеальное время для получения масла Extra Virgin – это когда на дереве есть плоды обоих видов, то есть и зеленовато-желтые, и оливки, которые только начали темнеть. Тонкость заключается в том, что оливки, которые имеют одинаковый цвет, далеко не всегда имеют одинаковую степень зрелости. Оливки – это не тот плод, который вы можете просто сорвать с дерева и попробовать. В них содержатся горькие вещества, которые делают их абсолютно непригодными для еды. Вот почему столовые оливки проходят через несколько этапов засолки, чтобы убрать эту горечь. Итак, откуда производители масла знают, что их оливы готовы к сбору урожая? Они определяют оптимальную стадию зрелости плодов по цвету. Кроме того, делаются анализы в лаборатории, позволяющие определить уровень масла. Каждый производитель хочет, чтобы его продукт был уникальным, поэтому они все время находятся в напряжении, наблюдают за погодой, думают, будет ли дождь или нет, могут не спать по ночам, думая об урожае. Помимо этого, в 2022 году в Европе случилась самая сильная засуха за последние 500 лет, и это очень усложнило жизнь местным фермерам, выращивающим оливки. У них не хватало воды для обеспечения хорошего урожая. Некоторые из них собрали лишь половину урожая оливок от сбора прошлого года. В современных условиях Испания не всегда доминировала на рынке, главным образом потому, что большая часть того, что она производила, представляла собой смесь низкого качества. Однако ситуация изменилась около 25 лет назад, когда производители стали вкладывать средства на приобретение современной техники и разработку новых методов уборки. Современное оливковое масло стало более качественным и стало стоить намного дороже. На спутниковых снимках хорошо видно, насколько сухой стала эта местность. Зимние осадки сократились более чем на треть. Деревья, которые не получают достаточно воды, выращивать гораздо труднее. Зимы стали также менее суровыми, а без достаточного количества воды деревья не смогут расти. Из-за засухи оливки с веток срываются плохо. Этот урожай оливок созрел раньше, чем обычно, поэтому некоторым производителям приходится переходить к решительным действиям. Сборщики урожая разделяются на группы. Каждая группа работает с одним деревом. Они раскладывают сети под дерево, чтобы в нее падали оливки, которые рабочие сбивают с дерева с помощью традиционного шеста. Также они используют моторизованные грабли или вибрационные машины. При помощи специальных комбайнов, которые трясут дерево, происходит стряхивание созревших оливок с деревьев. Эта машина сотрясает деревья, чтобы стряхнуть сразу тысячи спелых оливок. При этом методе не повреждаются ни ветки, ни ствол дерева. Встряска просто заставляет спелые оливки падать на землю.
Видя все те усилия, которые затрачиваются для сбора урожая, можно понять, почему Extra Virgin стоит так дорого. Оливки на ранней стадии созревания довольно крепко держатся на дереве, и требуется затратить огромные усилия, чтобы их собрать. При этом отдача от этих усилий невероятно мала. Так, одно дерево может давать от 20 до 50 кг оливок, а из 10 кг оливок получается 1 литр масла. Это всего лишь одна бутылка. С более спелых оливок масла получается больше. Фермеры отправляют свой урожай на перерабатывающие предприятия крупнейшего в мире производителя оливкового масла первого холодного отжима DeKup. Здесь по конвейерной ленте переправляются тысячи сырых оливок в час. Плоды освобождаются от листьев и мусора. Сначала их аккуратно моют, чтобы удалить всю грязь, скопившуюся на плодах в оливковой роще, после чего они готовы для измельчения. В первую очередь оливки должны быть проверены на вкус. Оливковое масло, полученное путем первого холодного отжима, подвергается наименьшей обработке, ведь его получают не с помощью тепла или химикатов, а путем измельчения оливок и выжимания масла. Это и делает его самым дорогим видом оливкового масла. Оливки должны быть раздроблены, а не раздавлены. Отжим – это древний способ получения оливкового масла. В древние времена оливки размалывались между камнями, такими как эти. Затем паста выдавливалась через плетеные маты для получения масла. Такое масло считается наиболее полезным для здоровья, так как оно сохраняет все свои природные витамины и антиоксиданты. В наше время лишь немногие производители делают масло таким способом. И это не то масло Extra Virgin, которое продается в магазине. В наши дни Extra Virgin производится по удивительно современной технологии и в супергигиеничных условиях. На самом деле масло холодного отжима – это просто маркетинговый ход, потому что технически все масло Extra Virgin получается холодным отжимом или холодным дроблением. Ведь нагревание – враг для вкусовых качеств масла. Ароматические соединения в оливках под воздействием высоких температур начинают разрушаться. Поэтому на самом деле понятие «холодный отжим» как бы рисует такой романтический образ средиземноморской деревни, где есть свой пресс для оливкового масла. Но пора показать, как делается масло Extra Virgin в современных условиях. Первый шаг – это измельчение. Внутри вращающегося барабана из нержавеющей стали плоды измельчаются и дробятся. Таким образом, машины смешивают и превращают оливки в густую пасту. Оливковая паста поступает в миксер. Он перемешивает пасту так, чтобы микроскопические капли масла соединялись друг с другом. Производители внимательно следят за этим процессом. Они используют термометр, чтобы удостовериться, что температура пасты не превышает 27 градусов Цельсия. Затем паста закачивается во вращающуюся центрифугу, где масло отделяется от жмыха. Жмых – это кожица, мякоть и косточки плодов. После компостирования жмых используют в качестве удобрения или топлива. То, что льется из этой центрифуги, называют жидким золотом. И вот настал момент, когда это можно попробовать. Недаром говорилось выше, что это свежий фруктовый сок. Сейчас во рту невероятное количество остроты, ароматов и неповторимый запах. Это потрясающе! Компания DeKup поддерживает высокие стандарты качества. Здесь пытаются сделать все, чтобы каждая бутылка с маслом, покидающая завод, была идеальной. На следующем этапе только что полученное масло немедленно поступает на хранение в огромные резервуары из нержавеющей стали, чтобы ограничить воздействие кислорода. Верхняя часть хранилища заполняется азотом. Это делается для того, чтобы масло всегда оставалось свежим. Масло хранится в темноте при постоянной температуре. У DeKup имеются самые большие хранилища оливкового масла в мире. Один такой резервуар может вместить 300 тысяч тонн масла. По сути, это треть нефтяного танкера. Резервуары могут сохранять масло свежим до 2 лет. Каждая партия оливок имеет свой аромат. Затем масло из резервуаров разливается в бутылки. Итак, теперь вы знаете все о конечном продукте. Но с чего же все это начинается? Оливки в таком виде, как они произрастают,
можно вырастить из косточки, но фермеры обычно сажают молодые деревца, которые начинают свою жизнь как черенки. В питомнике черенок, взятый от взрослого дерева, укореняют и формируют как отдельное дерево. Требуется около 10 лет для того, чтобы дерево начало давать полноценный урожай. Весной оливки покрываются цветами, которые требуют опыления. Как правило, эту работу выполняет ветер, но бабочки тоже рады помочь. Из опыленных завязей оливки, набухая в течение лета, превращаются в плоды. Тем временем фермеры следят за своими угодьями на предмет вредителей, которые могут откладывать свои яйца на растущих оливках, уничтожать листья или разносить заболевания. Известно, что при хорошем уходе эти деревья могут жить сотни лет. Олива может произрастать и в грунте, и на скале, благодаря очень сильной и разветвленной корневой системе. Все эти природные характеристики делают оливу олицетворением стойкости, мощности, выносливости, символом долголетия и даже бессмертия. Олива, символизируя перерождение, напоминает нам о том, что, пройдя через испытания и отпустив горечь прошлого, мы очистим дух и обретем радость жизни. На этом все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. До новых встреч!